Между тем, швейцарская прокуратура прекратила расследование дела об отмывании денег, в котором фигурировал экс-аким Алматы Виктор Храпунов. Об этом пишет агентство Reuters. Соответствующее постановление передано заинтересованным сторонам 14 ноября. В расследовании дела, которое длилось с 2013 года, фигурировал Храпунов, его семья, а также некий олигарх, чье имя не уточняется. Бывшего градоначальника Алматы, сейчас проживающего в Швейцарии, обвиняют в хищении госимущества, мошенничестве, злоупотреблении должностными полномочиями. По данным следствия, семья Храпуновых нанесла ущерб Казахстану на сотни миллионов долларов. В прошлом году суд нашей страны приговорил бывшего чиновника к 17 годам лишения свободы.